Так, ребят, всем привет! У нас сегодня очередной ноутбук. Это Netbook Acer One, модель D250 1580. Перенесли с просьбой посмотреть вентилятор, гудит, рычит. Давайте разберем, посмотрим. Ноутбук я включил уже, он работает. Но есть некоторые посторонние шумы. Выкручиваем болтики с отсека батарейного. Снимаем крышечки. Я точно не знаю, как его разбирать, такое еще не разбирал, поэтому будем изучать. Ну, винт нам, наверное, явно надо будет снять. Болтики вроде одинаковые. Откручиваем болтики по периметру. Болтик в отсеке модуля памяти. Болтики петель. Болтик петель это длинный. Вот, а с этой стороны стандартный. Скорее всего, клавиатурку надо будет нам снять. Тут защелочка одна есть. Сняли клавиатурку. Все такое малюсенькое. Болтики верхней крышки. Откладываю на всякий случай в другую сторону. Так, тачпад тут перегнутый весь. Аккуратненько. Кнопка. И вот здесь у нас под пленкой динамики, скорее всего. Давайте тоже снимем.
это вот карта, заглушка карты памяти цвета. Поддеваем крышечку аккуратненько. Так, что у нас здесь? Ага, это у нас низ и верх вот так вот цепляются с такой штукой. Нигде мы ничего не забыли. Вроде бы нет. Да, тут было скотча немножко, поэтому оно прилипло. Так, теперь нам нужно отсюда достать плату. Нет, то были не динамики, динамики вот. Индикация, скорее всего. Или батарейка. А, это модуль какой-то Wi-Fi, наверное, или Bluetooth. Это Bluetooth был. На крышке на верхней. Так. Немножко снимаем. Модуль Wi-Fi нам тоже будет мешать. Один болтик здесь. Это кнопка. Разъем питания сюда заходит. Его тоже снимаем. И модуль дисплея отключаем. Дисплей, наверное. Вот. Так. Динамики надо снять. Отключить, вернее. Так, и вот здесь у нас есть шлейфик на картридер. Это плохо видно. Надо как-то плату сначала достать. Угу. Так, все, это мы сняли. Такой у нас вентилятор.
Будет плохо, если он не съемный, но он похоже, что съемный. Давайте открутим 1, 2, 3, 4. Разъемчик питания вентилятора сняли и аккуратненько снимаем эту конструкцию. Так, вот наш вентилятор. Судя по всему, нам нужно вот эти скобки отогнуть, чтобы его снять. Это одна скобка, вторая скобка. А тут еще третья и четвертая есть. Третья. Четвертая. Вот это наш мега супер продвинутый вентилятор по 4 миллиметра шириной лопасти. Давайте попробуем его снять. Что-то мне подсказывает, что мы его не снимем. Да, бедулька, бедулька. Несъемный он у нас. Не хотит. Никак не хотит. Не снимается. К сожалению. Ну что, будем узнавать, можно ли такой купить. А если купить его будет не можно, тогда будем пытаться его оттуда содрать вандальным способом. Кто знает, как неразборные вентиляторы разбирать, напишите в комментариях, поделитесь опытом, так сказать. Да.
пока что паузу поставлю, сейчас попробуем что-то выяснить.